Добрый день, уважаемые участники. Да, все слышно. Меня зовут Чоры Симтов. Я сегодня хотел бы предложить на обсуждение очень интересную тему, на мой взгляд, и интересную тему для других участников. Это демографическая политика и демографические вызовы для Кыргызской Республики. Я сделал небольшую презентацию, и вот мы хотели бы обсудить данный вопрос именно с академическим сообществом, узнать, какой у них есть опыт по демографической политике. Как мы знаем, например, демографическая политика в некоторых странах присутствует, например, активная, такая как в Израиле или же в России. Например, во Франции нету как таковой демографической политики, но она реализуется через другие политики, там, социальную политику. И вот сегодня поступил, последние лет 5 уже в Кыргызской Республике начался обсуждать вопрос демографии, но не так активно. И этот вопрос всплыл, скажем так, последний год-два. Сейчас идет активная разработка концепции демографической политики, прошли некоторые ее обсуждения. И вот сегодня мы с академическими специалистами хотели бы представить некоторые моменты, какие будут демографических вызовов, и послушать специалистов академических, какие у них будут вопросы, что, может быть, нужно будет учесть при разработке демографической политики. Также, может быть, со стороны академических специалистов уже есть у кого-то опыт участия в разработке демографической политики. Давайте я не буду много говорить, сразу перейду. Почему 2040 год? Потому что как раз у нас есть национальная стратегия до 2040 года, да, и все планы республики, которые строятся, они как раз стремятся к этому периоду. Кроме того, вообще демографические изменения у нас исчисляются поколениями, да. Если у нас экономика развивается циклами в 5 лет, там, в 3 года, то демографические развития происходит, цикл происходит в 20 лет, в 25-30 лет и более. То есть то, что сегодня произошло, мы увидим плоды только через 20-30 лет. Вот краткая ситуация о демографической ситуации. Краткая информация о демографической ситуации в Кыргызской Республике. Численность населения у нас порядка 6,5 миллионов человек. Рождаемость 3,3 ребенка на одну женщину. Продолжительность жизни 71,5 года. Общий коэффициент смертности 5,6 и 5,3 человека на 1000 человек. Размер семьи у нас около 5 человек, но в зависимости от города-села размер меняется. И миграция, по самым скромным подсчетам, в трудовой именно миграции, скорее всего, находится 750 тысяч человек за рубежом. Многие говорят, что уже гораздо больше, но как таковых оценок никто не делал. Извините. Угу. Вот она, возрастная структура населения. Как мы видим, если сейчас у нас 6,5 миллионов человек, начало 2020 года, то к 2040 году у нас будет порядка 8 миллионов, чуть более 8 миллионов человек. И изменится структура населения возрастная. У нас увеличится пожилое население, у нас увеличится количество работающего населения. Это в возрасте 15-64. Именно в численных, да, показателях у нас увеличится, конечно, по всем показателям увеличится. Но если мы берем относительные показатели, то доля молодого населения, то есть детей у нас уменьшится, не намного вырастет именно население в рабочих возрастах на 2%, и значительно вырастет поколение пожилых людей. Это в 2 раза почти что. Какие будут изменения по численности населения? Это, в принципе, по всем областям и по 2 городам нашим рост численности населения произойдет порядка 25%, где-то 30%.
Но нужно обратить внимание именно на самые крупнонаселенные пункты и области. Это вот город Бишкек, Ош и Баткенская, Джалабадская, Чуйская область. И Ошская область, конечно. То есть это у нас будут они сейчас самые большие, но через 20 лет они станут еще больше. Естественно, вызовы тут создаются по расселению, по оси ОС, по оси Ош, Джалабад и Чуйской области в городе Бишкеке. Да? Если вы обратите внимание на пирамиду или так называемую елочку, вот я красным выделил, это сейчас вот то население, которое родилось, да, за последние 5-10 лет. Через 20 лет оно вот поднимется высоко, и уже оно будет в возрасте 25-30 лет. Это будет одно из самых больших поколений, которое у нас родилось вообще. И, естественно, большое количество людей будет создавать давление на различные рынки. Рынки труда, рынок образования, тот же самый брачный рынок. А вот население, которое родилось в 90-х, 85-х, 90-х годах, как раз оно уже будет в предпенсионном возрасте. То есть оно тоже очень большое, и тут вызов для социальной защиты и для пенсионных фондов, да, будет для медицины. Какие еще у нас есть демографические вызовы к 2040 году? Ну, естественно, это рост численности населения. Республика будет самой маленькой в регионе. Я имею в виду заграничные страны, да, с Кыргызской республикой. Это вот Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Россия. У нас увеличится доля населения в рабочих возрастах и старших. Вот вопрос с миграционным оттоком интересен. От чего он будет зависеть? Ну, скорее всего, от социально-экономической ситуации в стране и в мире. Очень большое будет давление на рынок труда из-за выхода на рынок поколения 2005-2020 годов. Что делать здесь? Готов ли рынок абсорбировать внутренняя эта экономика или не готовы, или же по-прежнему мы будем отправлять население в трудовую миграцию, ну, невольным способом. Рост рождаемости, естественно, и демографические волны создают вызовы для дошкольной и школьной системы. Конечно, рождаемость будет падать на одну женщину, но число родившихся будет большим, доля старших возрастов будет увеличиваться. Будет замечательная вещь – это падение смертности населения и рост продолжительности жизни. Вызов также будет оказываться на окружающую среду. Ну, от того, что людей больше становится, естественно, давление будет антропогенное. На окружающую среду, тем более, что живем мы достаточно плотно, где-то на высоте только до 2500 метров. Фактически плотность у нас составляет, не как у нас показано в учебниках географии, там около 30 человек, а от 200 до 600 человек на квадратный метр. А это уже как в Германии и других странах Европы. Институт брака и семьи претерпит изменения в сторону нуклеаризации и разнообразия. Возможно, что изменится формирование семьи, то есть от большой расширенной традиционной семьи мы перейдем к малым семьям или же даже к одиночному проживанию. Вполне возможно, что будет совместное проживание, так называемое сожительство. Но оно связано как раз с рынком недвижимости, рынком съемного жилья. Также, вот как я сказал, будет концентрация по оси Ош-Джалабад и в Чуйской области. Есть риски депопуляции, и дуэтнизация на ряде регионов. Это моноэтнизация, скажем, в северной части, дуэтнизация это на юге, да, то есть где преобладают кыргызы и узбеки, что ведет к потере этнокультурного многообразия. Так, ну, в принципе, все. Это вот
те демографические вызовы, которые могут ожидать Кыргызскую республику, я бы хотел бы обсудить эти вопросы со своими уважаемыми коллегами. Спасибо. Спасибо, Чоро, за презентацию. Dear colleagues, so presentation is over. Thank you, Choro. And now we would like to give opportunity for participants to ask the question directly and to discuss it. You have opportunity to give the questions in the chat box or ask the question directly. Please, floor is yours, colleagues, participants. I have a question. Yeah, please. So when you talk about demographic policy, we have been presented a picture of the demographic situation. But what are the policy instruments that a government can use to impact demographic policy? Well, we know what China did in other countries. Will this be discussed by others? What are the measures what's in the toolbox of demographic policy? Уважаемый Богдан Кравченко, спасибо за вопрос. Ну, по Китаю я отмечу, что Китай, по большому счету, пошел, ну, как говорят, на большую жертву, когда ограничил рождаемость у себя в стране. Тем самым они уменьшили численность населения вообще в мире. Если бы у них продолжалась бы та же рождаемость, то у нас было бы гораздо больше. Но это они сделали по политическим, социальным и экономическим причинам. Если углубляться в историю и в теорию, то как раз, когда снижается рождаемость, высвобождаются дополнительные средства для инвестирования в другие отрасли. Таким образом, ограничив рождаемость, они те средства, которых могли бы потратить на социальную защиту, на поддержку детей, семей, они эти средства направили, инвестировали в промышленность. И как мы видели, за последние 30 лет, 40 лет Китай стал сейчас лидером, экономическим лидером, во-первых. Но, во-вторых, они столкнулись с обратной теперь проблемой ограничения рождаемости. Население не хочет рожать больше, чем одного ребенка. То есть это уже стало традицией, и они привыкли к этому. И изменить вот эти психологические традиционные установки потребуется больших сил для них. И сейчас они, наоборот, открыли политику не одного ребенка, а политику 2 и более детей. Но население, если сможет, как показывает практический опыт, снизить рождаемость очень легко, как оказалось, но повысить рождаемость очень-очень трудно. То есть сломать легче, чем построить. И, мы посмотрим на опыт Китая. Все-таки у них другая система, плановая, командная. Может, мерами административных подавления они что-то смогут сделать. Как показывает пример Франции, Израиля или же России, улучшить ситуацию с рождаемостью, там нужны комплексные меры. В России первое время, конечно, закидали деньгами. Это очень помогло, но здесь все равно комплексное решение должно быть. И Китай... И нужно смотреть за Китаем где-то в течение, обратно же, одного поколения, 20 лет. Смогут ли они в течение этого времени решить проблему роста численности населения или же роста рождаемости? Спасибо, Чоро. Коллеги, еще есть вопросы? Или ваше мнение, комментарии?
Если нет, Чоро, тогда я, пока будут вопросы, я дам вопрос. Вы вот упомянули про вот 2 городов, да, вот, где будет рост численности населения в 2 городах, Ош и Бишкек. И как вы думаете, какие меры необходимы на городском уровне? Или это только вот национальные программы помогут? Потому что это, как вы заметили, нагрузка на экономику и так далее, да, на инфраструктуру. И ваше мнение, как бы на городском уровне, что еще необходимо? Спасибо. Спасибо большое, Бакыт. Ну, если так взять, то одним из решений данной проблемы плотности населения это именно высотная застройка. Как мы знаем, тот регион очень плотно населен, как с этой стороны границы, так и с обратной стороны границы. Вот один из способов решения проблем – это высотная застройка, конечно. С другой стороны, мы видим, у нас есть много примеров тех же городов, где живет очень много населения. Все они растут вверх, эти города, плюс урбанизация так или иначе повлияет на это. Но чтобы расти вверх, конечно, здесь вопрос становится инвестирования, создания благоприятных условий, чтобы эти города были экономически привлекательными для того, чтобы население там ехало, жило, училось, работало. Конечно, я, как сказал, исторически там по оси Ош-Джалабад очень много людей проживало. Если так взять, порядка там 130 человек на квадратный метр. Это кыргызская, скажем, префергания. Но если мы возьмем узбекскую или таджикскую префергания, там, то есть узбекскую, там порядка 600 человек на квадратный метр, да, живет. В Таджикистане там чуть поменьше, если я не ошибаюсь, 250 человек на квадратный метр именно таджикской фергания. Ну, вот только в урбанизации пока что решение проблемы видится. Застройки. Этот город, мы как знаем, эти города, они так скажем, одноэтажной застройки. В принципе, это вопрос больше, конечно, и к урбанистам, и к строителям, и вот те, кто занимается экономикой размещения производительных сил. Здесь тоже вот как раз для данной экономической-демографической политики, возможно, потребуются какие-то консультации специалистов узких, да? Пока так. Спасибо. Спасибо. So I think we have 2 more questions here. Tilman, Rukia, please. And or should I read just your question? Ask live if you like. In previous work with Damir, we had seen that, for example, in the area of education, there was a time when it seemed that gender parity had been reached, and boys and girls and young men and young women both attended school, and even then in equal shares went to university, which is quite an achievement in Central Asia. And now, there was sort of suggestion in the data that perhaps in very recent years that trend may have been reversed, and I'm wondering, rather than stating it as a fact, whether there is a bit of a reversion or regression of gender norms towards more traditional role models, and whether that has impacted on maybe education, but also employment practices, and whether that ultimately has an impact on demographic trends in Kyrgyzstan. And I wonder what your views on this hypothesis were. Thank you. Спасибо большое, уважаемый Тильман Брюк, за вопрос. С точки зрения гендера и демографии, это очень широкий вопрос. Ну, я, может быть, приведу пару примеров. Когда мы возьмем вот Исламскую республику Иран, там была очень высокая рождаемость, но эта рождаемость где-то составляла порядка 6-7 детей на одну женщину. Исламская республика Иран, я так если вкратце скажу, они смотрят, что это создает давление на бюджет, на социальную защиту, на поддержку семей.
и нужно было использовать потенциал женщин в равной мере, как и мужчин. Что они сделали? Они открыли рынки образования для девочек. Несмотря на то, что это исламская страна, таким образом они методом, скажем, и в рамках шариата, в рамках Корана, религиозных норм, они смогли снизить рождаемость. Те девочки и мальчики, которые родились, им был открыт равный доступ на рынок образования. И они пошли на рынок образования, университеты, в колледжи и так далее. Соответственно, на брачный рынок они вступали гораздо позже, это, предположим, там 22-25 лет. Это сказалось, естественно, на экономическом росте того же самого Ирана. То есть даже несмотря на, скажем так, то, что мы к Ирану как-то у нас особое отношение во всем мире, то есть даже они использовали традиционные универсальные методы для того, чтобы расширить, скажем, доступ гендера на своем рынке. А в Кыргызской республике то же самое, да, где-то в начале 90-х годов, если вы помните, при президенте Аскаре Акаеве было открыто множество, извиняюсь, Да, было открыто множество университетов, которые позволили на этот рынок, образовательный рынок, зайти всем и мальчикам, девочкам, те, кто имел высокие доходы, низкие доходы. Раньше были государственные университеты, они ограничивали все равно доступ населения для обучения. Сегодня мы видим определенные плоды всеобщего обучения. Ну, конечно, вопрос качества обучения становится, но тем не менее какой-то потенциал, человеческий капитал мы улучшили в какой-то мере. Если у вас какие-то еще вопросы, может быть, требуется дополнить? Thank you, Choro. I think we have time for one more question. Yes, Bogdan Kravchenko, sorry, Professor. Is it your new hand? This is my new hand, yeah. Yeah, please. Этот вопрос касается уровня урбанизации в Кыргызстане. Значит, процент населения, который живет по городах. Этот уровень в Кыргызстане, в отличие от других стран, возможно, единая страна в мире, где уровень урбанизации не изменился от 1959 года. So the level of urbanization of Kyrgyzstan has remained the same since basically 1959. And in some cases, it's actually lower than it was before. And that is the problem of the small towns, medium and small towns, whose population growth has not grown. When you're looking at the demography, are you looking at this more granular picture of urbanization? Уважаемый Богдан Кравченко, спасибо за вопрос. Да, у нас есть традиционное исчисление урбанизированного населения. Это когда мы берем города, смотрим, сколько в них живет, и берем, сколько живет в селах. Да? Ну, скажем так, этот такой подход может быть где-то устаревший или слишком простой, но если вы возьмете город Бишкек и выедете в сторону Карабалты, то вы, наверное, заметите, что там подряд идут села один за другим. То же самое можно сказать и про города, которые расположены на юге. Там, если выезжаешь с города Ош в сторону Карасу, то там, в принципе, вы не заметите разницы, да, выехал ли ты из Оша или нет. То есть это, скажем так, я, конечно, не силен в урбанистических науках, но это, скажем, такой так называемый субурбан, который говорит о том, что население, живя, скажем, в селе, но у них образ жизни такой же, как и у горожан. То есть у них имеется телевизор, телефон, уже появился интернет, и даже незачем жить в городе, в каменных джунглях. Плюс к тому же мы проводили одно из исследований, называется ситуационный анализ в области народонаселения. И там тоже также эта проблема указана, что
урбанизации говорится, что у нас порядка 33%, но фактически она гораздо выше как раз из-за вот таких населенных пунктов, которые прилипают к большим городам, тем же самому городу Ош, городу Бишкек, и так называемая у нас создается большая там Ошская или Бишкекская агломерация. В принципе, ее все можно включать в урбанизированное население, и если брать такие доли, которые вот фактически существуют, там 33%, то фактически урбанизация, если мы прибавляем такие города, то она увеличивается гораздо там, на 10 или 15%. Сейчас я не помню, какой там был показатель, но эта публикация есть, в принципе, и там это указано. И вопрос урбанизации, во-вторых, конечно, стоит, но он стоит как начнется у нас развитие, то есть когда города начнут предъявлять спрос на трудовые ресурсы, тогда мы увидим, скажем так, второй этап урбанизации, который первый, это, скажем, в советское время, сейчас второй пойдет. Когда будет очень сильный спрос, когда города будут выступать как пылесосы населения с ближайших районов. Ну, я думаю, эти примеры очень есть там в той же самой Германии, в Москве, которые там, в Санкт-Петербурге или в других городах, странах, когда города вытягивают население из близлежащих районов и дальних районов, то этот процесс неизбежен именно когда города начнут предъявлять спрос на рабочие ресурсы, на рабочий труд. Пока у нас это наблюдается, но не так сильно. Ну, посмотрим, поживем. И как раз у нас есть еще концепция вот этой региональной политики, но она вот до 2022 года. Ну, пока не определены основные направления, что делать, я думаю. Есть одна книжка еще с советских времен, называлась «Экономическое районирование Кыргызской республики». В принципе, там она издалась где-то 40 лет назад, но все ответы, которые есть сегодня, с точки зрения урбанизации и районирования, они есть в этой книге, которая издавалась 40 лет назад. Конечно, что-то изменилось, но с точки зрения населения, его размещения, ответы там уже готовы были давным-давно. Спасибо. Спасибо, Чуро. Thank you, colleagues. I think it's time for the second presentation. Thank you all for the question. Due to limited time, we need to move for the next presentation. So the next presentation, I would like to give floor for our presenter, Mr. Parkhanov. He worked as a deputy director of the youth state agency. Today, he will present the youth policy or the concept of the youth policy for 2020 and 2030. And actually, this document was adopted already in 2019. And based on the youth well-being index, and research was done with UNICEF and UNFPA, and plus the state agency was heavily involved in the development of the action plan. Implementation of the action plan is in the process. Thank you. Now I would like to give the floor for Mr. Parkhanov. Добрый день, коллеги. Мне очень радостно сегодня присутствовать на онлайн-конференции и немного рассказать о концепции молодежной политики на 2020-2030 годы. Государственная молодежная политика направлена в первую очередь, конечно, на предоставление молодежи возможности для развития человеческого потенциала, формирование молодежи как основного ресурса. До этого было очень много сказано о представленности и о нашем населении в Кыргызстане. Хочу отметить, что на сегодняшний день Кыргызстан, согласно закону о молодежной политике, молодежь является от 14 до 28 лет. Порядка 27% населения из 6,5 миллионов человек на сегодняшний день является молодежь. Это на самом деле очень серьезные, основательные цифры.
И в связи с этим государственная молодежная политика, я думаю, должна отвечать всем нуждам нашей молодежи. Ну, для того, чтобы определить первоначальную политику нашей страны по направлению молодежной политики, мы провели исследование индекс благополучия и развития молодежной политики, который стал и основополагающим документом при разработке концепции молодежной политики. Основными ключевыми положениями концепции стали их, вот, как я отметил, результаты данного исследования. Наша концепция определяет долгосрочное развитие субъектов молодежной политики, параметры инвестиций в молодежные проекты, в общественные молодежные организации, инфраструктуру молодежной политики. Ну и концепция рассматривает молодежную политику как субъект преобразования общества, как драйвер развития лидерства страны, так и объекта социализации ценнейших кадровых ресурсов экономического роста и обеспечения благосостояния поколений. Наш индекс, как вы знаете, есть глобальный индекс развития молодежи. Кыргызстан занимает на сегодняшний день 64-ю позицию из 100 более 90 стран мира, которые попали под данное исследование. И данная та методология, которая была у данного исследования, была адаптирована под Кыргызскую республику, и впервые в нашей стране мы смогли провести данное исследование по направлениям как гражданское участие, экономические возможности, образование, наука, культура, здоровье, информационно-коммуникационные технологии, безопасность, защищенность и семья. Как вы видите, у нас здесь указаны показатели, которые отразились по итогам исследования, и, к сожалению, в связи с глобализацией и определенными другими изменениями вопросы культуры стали на довольно-таки низком уровне. Ну и, конечно, экономические возможности, которые отразили безработицу. Довольно-таки определенная часть наших молодых граждан являются мигрантами в наших соседних странах, в Европе. Поэтому и достаток, самодостаток и заработок – вот как раз две основные проблемы, которые дали нам толчок для дальнейших действий. Ну и, как вы видите, другие направления составляют больше 50%, которые являются для показателей как нормой. Ну и в рамках, по итогам нашего исследования, как я отметил, это был началом создания документа основного на десятилетие. И цели, принципы, концепции стали, вот вы сами тоже видите, я не буду все зачитывать, но эта эффективная как бы задача стояла в первую очередь цель создать эффективную систему развития молодежи, создание условий для реализации государственной молодежной политики, ну и в первую очередь, чтобы молодежь чувствовала поддержку государства и сама активно в этих процессах принимала участие. Приоритетами выделены 3 направления. Первое направление – это формирование и совершенствование механизмов, инструментов, институтов, дающих возможность участия молодежи в достижении ее целей. Второе направление – это расширение активного участия молодежи как равноправных участников в развитии принятия ответственных решений. Вот. Ну и третье основное направление – комплексное системное повышение конкурентоспособности молодежи. Вот здесь есть конкретные задачи и направления. Вот вы можете тоже их быстренько прочитать. По определенным направлениям у нас вот стоят задачи на регулярной основе проводить инвентаризацию нормативных правовых актов. У нас в Кыргызстане, как я отметил до этого, есть закон о молодежной политике, есть другие подзаконные акты, которые регулируют вопросы молодежи. Ну и, конечно, есть смежные законы, в которых отражены вопросы молодежи, которые тоже требуют постоянных изменений. Ну и активно вы сами являетесь свидетелем, многие, как молодежь, активно постоянно в политических процессах нашей страны. Ну и здесь вопросы остро стоят, участие их в процессе принятия решений как на местном уровне, так и на уровне государства. То есть здесь в хорошем смысле слова мы вот ставили задачу их вовлечения в этот процесс. Улучшить сбор и анализа данных по молодежи. На постоянной основе проводить проект направления работы по государственному социальному заказу. Это
меры, которые дают возможность самой молодежи представлять проекты, получать государственные гранты и самим улучшать жизнь, и права, интересы нашей молодежи. Также привлечение молодежи к планированию, реализации и оценке данной концепции. Также идет разработка и реализация национальных и региональных программ, развитие общинного, студенческого и школьного самоуправления, что у нас на сегодняшний день то является очень активным процессом участия нашей молодежи. По второму направлению, как видите, это вот информированность участников политики о их правах, потребностях молодежи, ценности участия в принятии решений, а также создание условий для стимулирования молодежи к активному участию в общественной жизни, создание условий для активного участия органов местного самоуправления, как раз о том, что я и говорил до этого, в процессе принятия решений. Потому что 2/3 нашей молодежи находится в селах. Основной политикой работы это и как раз является задача местного самоуправления. По направлению 3 это внедрение системных подходов к воспитанию, образованию. Это больше мы давали рекомендации и конкретные задачи Министерства образования и науки Кыргызской Республики. Также создание системы поддержки молодежных инициатив, социальной адаптации отдельных категорий молодых граждан. Это лица с ограниченной возможностью здоровья, либо лица, которые остались в трудной жизненной ситуации. Их тоже у нас в достаточном количестве имеется, и государство о них тоже должны не забывать. Также идет речь о создании механизмов инвестиций в государство, в создание возможностей молодым гражданам заниматься бизнесом, предпринимательством. И, конечно, здесь есть вопросы, касаемые их обучения, финансовой грамотности, грамотности ведения бизнеса. Министерство экономики, Национальный банк уже в своих мерах и задачах эти вопросы у себя указали, и активную работу по данному направлению тоже ведут. Ну и, как я отметил до этого, для реализации концепции у нас принят экшн-план, в который включены достаточно много программ, мер и задач для других министерств и комитетов, государственных административных ведомств, для местного самоуправления, для работы с молодежью. Потому что, как вы понимаете, вопрос молодежи является смежным вопросом. И очень важно, чтобы мы смогли здесь консолидировать государственные органы, местные органы для работы именно в интересах молодежи. Ну и, конечно же, речь об формировании культурных ценностей, как до этого исследование показало, что, к небольшому сожалению, есть недостатки в работе вовлечения в культурную среду молодежи, отсутствие инфраструктуры на сельском уровне. И вот эти вопросы тоже для Министерства культуры ставились очень таком, очень важным вопросом. Ну и у нас в государственной политике очень остро стоит вопрос цифровизации, как первая повестка дня, и вот участие молодежи в цифровизации всех услуг и задач государства. Ну, основной задачей в рамках реализации концепции предполагается, что к 2030 году показатель индекса, который был изначально 0,53, поднять до 0,75. То есть, если брать это максимальным баллом 1, то, я думаю, это было бы хорошим результатом добиться такого достижения в 0,75 в целом, в совокупности по всем направлениям. Ну и реализация концепции позволит осуществить единую государственную политику в сфере молодежной политики и достичь ниже следующих результатов. Это молодежь является непосредственным участником при принятии ответственных решений. Молодежь обладает здоровьем, достаточными знаниями, навыками для достижения своих интересов. Также очень нужно отметить, что при проведении исследования было важно, что молодежь, для них была важная информация, что молодежь сама подпускает к себе какие-то негативные процессы к здоровью. То есть в большей степени они привержены себе наносить какой-то вред, нежели это как что-то извне. И вопросы касаемо финансовой устойчивости молодежи. Молодежь активно уже инициирует участие в создании условий для своего благополучия. У нас проходили разного рода международные проекты, которые как раз и
принимали инициативу вовлечения молодых граждан в процесс обсуждения бюджета местного самоуправления, представления своих активных позиций по разным родам направлений, включение в разные комиссии, активы, чтобы вопросы и голос молодежи был услышан. Ну, до этого мой коллега отметил о понижении численности молодежи. Да, мы это тоже учитывали в этих процессах и тоже принимали меры. Но перед тем, как закончить, я бы отметил, что концепция молодежной политики была не написана там за какой-то короткий промежуток времени. Вопросы его разработки начинались уже довольно-таки давно, и первым шагом после исследования стала большая встреча всех представителей молодежи со всех регионов страны, которые сказали о своих потребностях на десятилетие. И уже в течение нескольких лет велась кабинетная работа, привлечение очень достаточно серьезных экспертов. Ну и в результате мы приняли эту концепцию. Она сегодня работает, к нему принятый план действий, 4-летка и 5-летка. Я думаю, по итогам окончания этих дел мы добьемся тех результатов, которые были поставлены. Спасибо за внимание, коллеги. Если будут вопросы, я готов ответить. Спасибо, Мирлан Абдулаевич. So, dear colleagues, we had a presentation on the youth concept. So we would like to give floor for participants. So you have now opportunity to ask from Mr. Parkhanov. Questions related to the concept and action plan, or just in general about the youth in Kyrgyzstan. Thank you. So, floor is yours, colleagues. Да, Дамир, пожалуйста. Спасибо, Мирлан, за очень интересную презентацию. У меня два вопроса. Насколько бюджет страны, так скажем, предусматривает средства на все эти приоритеты? Хватает ли? И второй вопрос относится к... Я забыл свой вопрос, к сожалению. Давайте начнем с первого. Да, я думаю, пока я отвечу на первый, вы вспомните свой второй вопрос. Вопрос бюджета, признаться честно, стоит очень остро для нашей страны. И в процентном соотношении из общего бюджета на самом деле немного выделяется на реализацию политики. Но здесь надо было учитывать то, что мы в данную концепцию смогли внедрить и адаптировать все те международные проекты, которые ведутся и велись в Кыргызстане. Это привлечение грантов, инвестиций. В совокупности план составил более миллиарда сомов на реализацию. Это также бюджеты местного самоуправления, это бюджеты государственных органов, которые также вовлечены в реализацию молодежной политики по своей части. Данным как раз консолидированным документом мы смогли вовлечь все заинтересованные стороны вместе с их бюджетом. То есть не так, как принято, что если есть государственный орган, только он отвечает за молодежную политику, и весь бюджет уходит только от него, условно говоря. А здесь мы смогли объяснить и вовлечь все заинтересованные стороны для того, чтобы на реализацию молодежной политики были потрачены и средства других госорганов, ну и в том числе гранты, которые привлекаются в Кыргызстан в сфере молодежной политики. Понятно. Второй вопрос касался индекса, который вы нам рассказали, что он относительно низкий, хотим больше. На основе каких данных все это делается? То есть, полагаю, там есть и макроуровня данные, и, возможно, вы используете еще микроданные. То есть, насколько этот индекс обеспечен данными, которые позволят проследить прогресс, который мы хотим достичь? Да, как раз система проведения этого исследования, этого индекса как раз для начала и стоял, чтобы он не был таким узконаправленным, а был именно на страновом уровне. Там он был в двух основных блоках. Это кабинетные исследования экспертов, которые
провели глубокий анализ всех действующих статистических данных, всех исследований, которые до этого были проведены, и они вывели свой результат. Также были привлечены социологические организации, которые провели исследования, опросы респондентов, которые вот именно были стандартом для нашей страны. Количество населения, если не ошибаюсь, порядка 1800 человек были респондентами. Для опроса был составлен опросник, где больше 3 страниц были как раз все вопросы, которые выделяли именно вот те результаты, которые были мною сказаны до этого по направлениям. И это все было потом в виде математического, вы знаете, это делали эксперты, я прям детально не смогу эту формулу рассказать, да, вот, но в виде математического исследования этот индекс был рассчитан и высчитан как раз вот в тех цифрах, которые были до этого отражены. Вот, но мы смогли максимально адаптировать тот формат, который используют наши британские коллеги, которые проводят глобальный индекс молодежи. То есть мы брали опыт их работы и попытались адаптировать их под нашу страну. То есть это первый инструмент, который мы использовали впервые в нашей стране вот таким вот международным опытом. Спасибо большое. Спасибо. Коллеги, еще есть вопросы? Больше нету, да? Тогда я один вопрос задам господину Парханову. Это относительно именно участия молодежи самой в этом процессе разработки документа. Можете рассказать, потому что все время говорят, что как бы молодежь не принимает самой разработки и так далее. Это сверху идет, да, там документ. Это тот же экшн-план. Как это был в этот раз? И насколько голоса молодежи услышаны в разработке, приоритизации и так далее? Да, пожалуйста. Спасибо, Бахтиер, за вопрос. Да, я здесь как раз при своей презентации немного быстро прошелся по этой части. Как я первоначально отметил, стартом стало исследование. Вторым этапом мы данное исследование презентовали для молодежи максимально по всей стране. По итогам этот документ стал основополагающим, чтобы мы молодежи объяснили, что нужен стратегический документ на 10 лет. И молодежь начала активно вовлекаться в процесс их разработки этого документа. Проведены достаточно очень много встреч на республиканском и на региональном уровнях для обсуждения. Привлечены серьезные эксперты, которые начали разработку данной концепции. Потом у нас вот согласно закону есть раз в 2 года проведение Конгресса молодежи. Это делегаты со всей страны собираются и обсуждают государственную молодежную политику, ее перспективы, ее настоящее, ее прошлое. И данная площадка как раз была этой возможностью. На данном мероприятии участвует глава государства, премьер-министр, как и на начальном этапе, как и на втором, чтобы слова молодежи, потребности, голос молодежи был услышан. После этого, когда разработка была в виде драфта подготовлена, мы также выводили ее на общественное обсуждение, на согласование в министерствах, ведомствах, ну и также вопросы обсуждения велись точечно во всех регионах нашей страны. В конечном итоге мы документ вот в том форме, который он был принят, думаем, что он отвечает всем интересам, потребностям молодежи и молодежной политики. Хорошо, спасибо. Коллеги, тогда я передаю слово следующему нашему презентатору. Это будет по миграционной политике. У нас наш презентатор будет Чоро Сеитович. Пожалуйста, вам слово. Здесь идет о миграционной политике, которую в этом году, да, приняли. И цель, и вообще, как она влияет на нашу, и почему как бы необходимо было. Пожалуйста, Чоро, вам слово. Добрый день, уважаемые коллеги. Снова с вами я. Я сегодня представляю 2 презентации. Первая касается демографии, вторая – миграции. Вот до этого выступил коллега по миграционной
Ой, по молодежной политике, в принципе, вот эти все концепции, они взаимосвязаны друг с другом. Я думаю, когда будут разрабатываться планы мероприятий, то будут многие вещи учтены или даже дублироваться. Но вот, почему концепция миграционной политики? Вот она уже, в принципе, была принята, утверждена до 2030 года. Уйду в предысторию. Так, по секрету скажу вам всем, что до этого были разработаны несколько концепций миграционной политики. Но я не знаю по каким причинам, но они не были утверждены. Одну из них я видел, которая была подготовлена, но она не была утверждена. И там разработчики говорили о том, что население Кыргызской республики ввиду отсутствия работы должно ехать за рубеж, работать, потом присылать денежные переводы сюда. То есть эта миграционная политика, она больше была такая направлена на выезд населения, да? Когда готовилась данная концепция, то был учтен опыт предыдущей концепции, а также было учтено пожелание администрации президента, который говорил о том, что население нужно сохранить. Конечно, трудно, из-за того, что с экономикой не очень хорошо некоторые вещи, трудно удержать всех людей на месте, но мы рассчитываем на длительный срок. То есть, если мы теряли там в течение 30 лет, почему мы за 1 год должны все вернуть? И данная концепция как раз направлена на то, чтобы переломить ситуацию. Не сама концепция, а меры, которые предложены по ней, направлены на то, чтобы переломить ситуацию и сделать так, чтобы миграция не была в таких масштабах, как сегодня, и была бы, ну, скажем так, больше учебной, временной, но не такой постоянной или же регулярной, как сегодня. И как раз я, как сказал, закладывалась в текущую концепцию, это перелом ситуации. И вот я хотел бы у своих коллег спросить, что они могут сказать, возможно ли переломить ситуацию. Может быть, они также изучали опыт других стран и видели, как там использовалась миграционная политика, то есть как она реализовывалась. Одна из сложностей для реализации нашей миграционной политики, политики развития страны, в том, что у нас есть сильные соседи, такие, например, как Россия, да, они, скажем так, внедрили новую концепцию свою утвердили, которую я сам называю просто миграционный пылесос. Они готовы все население, которое есть, скажем, в русском мире, That is exists in the в других странах готовы высасывать, чтобы решать свои проблемы с населением. То есть нам приходится реализовывать текущую миграционную политику в условиях конкуренции, настоящей конкуренции. Помимо этого, другие рынки стран открыли другие страны открыли свои рынки труда, та же самая Япония, если не ошибаюсь, на 300 тысяч человек готовы принять трудовых мигрантов. Китай, вот сейчас у него проблема с народонаселением, они рано или поздно тоже будут открывать свои внутренние рынки для работников. Турция есть, Европа, тоже стареющая Европа, также готова. Та же самая Прибалтика уже начала открывать свои рынки для стран Средней Азии и Кавказа. И вот в условиях внешних вызовов можем ли мы переломить ситуацию, да? Примерно вот текущую ситуацию я объясню.
А если у нас, ну, как я уже говорил, у нас около 6,5 миллионов человек, из них экономически активного населения это 2,5 миллиона человек, и занято 2,3. Но если мы говорим, что занято 2,3, то при этом за рубежом находится более 750 тысяч человек. Это минимальные оценки. В основном трудоспособного населения. Есть и студенты, ну, давайте грубо оценим 700 тысяч, да, пускай будет трудоспособное население 700 тысяч. Остальные там студенты, пожилые, дети и так далее. А внутренняя миграция, включая трудовую, направлена на столицу, города Чуйской области, областные центры. А потоки внешней миграции направлены в Россию, Казахстан, страны Ближнего Востока, ЕС, Южную Корею, Турцию. В нашей стране миграционное сальдо отрицательное, но оно покрывается в основном за счет рождаемости. То есть от того, что мы рожаем, то есть рождаемость довольно высокая, все, что выбыло, мы покрыли рождаемость. А каждое 4-е домашнее хозяйство имеет как минимум 1 мигранта. А есть домашние хозяйства, которые имеют 2 и более мигрантов трудовых. А в трудовой миграции находится в основном молодое трудоспособное население. Внешняя трудовая миграция и денежные переводы мигрантов вот настоящие, ну, на протяжении последних 15 лет это одна из, скажем так, один из столпов развития кыргызской экономики. Да? То есть без переводов, без трудовых мигрантов мы, наверное, не смогли бы достичь некоторых целей, как по снижению бедности, например, по развитию, по потреблению, там, по рынку строительства. Вот цель в концепции, которая указывалась, это вот стабилизация миграционных процессов через реализацию госпрограмм, направленных на смягчение неблагоприятных факторов, вызывающих и сопровождающих миграцию. Создание условий для максимальной реализации миграционного потенциала во благо развития страны. Ну, данная концепция предусматривает не только использование потенциала, населения которого выехало, но также мы в данной концепции рассматриваем и привлечение рабочей силы из-за рубежа, то есть это с приграничных стран, может быть, вообще других стран, которые обладают большим опытом, квалификацией высокой, высшим образованием, средним, специальным, техническим, которые могли бы помочь, например, Кыргызской республике закрыть какие-то позиции на рынке труда. То есть это не возбраняется, это приветствуется. Ну вот в нашей концепции миграционной политики есть приоритетные направления и задачи. Одна из главных – это реализация гражданами страны, соотечественниками, мигрантами и другими лицами своего потенциала и возможностей, то есть любого потенциала. Также мы хотим использовать миграционный потенциал населения. Вот опыт многих стран, например, Турции, то же самое, Китая, Филиппин, Израиля, показывает, что можно использовать миграционный потенциал соотечественников на развитие страны. Например, Арабские Эмираты, они используют потенциал также иммигрантов, лиц без гражданства. Россия то же самое. А еще одним направлением задачи является это вот система защиты прав граждан Кыргызской республики, а также иммигрантов, которые находятся здесь, на территории страны. То есть мы видим в том, что человек, который за рубежом, наш гражданин, и другой человек, который приехал из другой стороны в нашу республику, это абсолютно идентичные граждане, которым требуется защита. И, конечно, требуется создание безопасной миграционной среды, которая подразумевает и законы, и правопорядок, и систему доступа к защите и так далее. А какие результаты ожидаются? Ну, данная концепция миграционной политики поделена на 2 части, на 2 этапа, точнее говоря. Одна до 26 года, первый этап, и второй этап с 26 года до 30 года. Конечно, за такой короткий срок, за 9 лет, я думаю, что мы не сможем
остановить миграцию, но переломить ситуацию, когда население уже не захочет уезжать за рубеж, а будет реализовывать свой потенциал там, культурный, экономический, политический, социальный потенциал именно в своей стране, вот чего хочется достигнуть. Требуется, конечно, достичь перелома в ситуации с возвратной миграцией, сдерживанием иммиграционных потоков внешних, а также изменить негативные миграционные тенденции по итогам реализации комплексных различных мер культурных, экономических, политических, при условии, что ситуация в стране будет стабильной. Вот некоторые вопросы, которые я хотел на обсуждение поставить со своими коллегами. Как долго экономика наша сможет находиться на миграционной игле? Станет ли трудовая миграция образом жизни или жизненной стратегией? Возможно ли создать предпосылки к 30 году, чтобы ситуацию переломить? И нужна ли все-таки нам миграция или иммиграция в нашей стране? Спасибо за внимание, дорогие коллеги. Буду рад ответить на ваши вопросы. Спасибо, Чоро Саитович. Коллеги, уважаемые участники, да, есть у нас уже вопросы на обсуждение. Хотели бы услышать ваше мнение, комментарии. Уважаемые коллеги, вот тут до этого поступал вопрос, как раз связанный с миграцией. Разрешите, отвечу. Анонимный участник спрашивает, вынужденная трудовая миграция будет иметь место и дальше расти? Как вы считаете, необходимо ли бороться с этим явлением? Каковы ваши предложения? Уважаемые коллеги, миграция, я считаю, она будет всегда, она есть и была, и будет в любой стране мира, будь даже Япония, там, США, Европа. Все люди стремятся переехать с одного места в другое. Конечно, вопрос в объемах миграции. Пока мы не решим, конечно, вопрос занятости населения в Кыргызской республике, то наше население будет искать занятость на внешних рынках труда. Если мы этот вопрос решим, конечно, то да, миграционные потоки уже не будут такими большими, которые мы сейчас наблюдали и наблюдаем. Тут еще спрашивается, надо ли бороться с трудовой миграцией. Я думаю, не надо. Каждый человек решает сам, что делать. Ехать ему за рубеж на работу или не ехать. То есть это его выбор. И насчет того, что будет ли расти миграция или нет. Расти будет, если у нас ситуация не изменится. Или она останется такой же, как сейчас. Плюс, конечно, здесь не только экономические факторы. Как показывают некоторые исследования, многие мигрируют уже из-за того, что они привыкли, это их стало образом жизни. Отец уехал, брат уехал, настал черед самого младшего ехать. А может, он не хочет, но это как бы уже они в колею попали какую-то миграционную, они едут. То есть, нужно менять сознание людей, что выход не только в миграции, но и выход виден, например, через образование. То есть, если ты получаешь образование хорошее, достойное, ты можешь найти работу в Кыргызской республике. Если так по большому счету взять, работники среднеспециальной, имеющие техническую специальность или что-то подобное, они всегда в спросе. И они могут достаточно много зарабатывать, в отличие от работников, которые имеют высшее образование. У меня все. А вот тут задает вопрос уважаемая Римма Чинабаева с НСК. Какие мероприятия предусмотрены по получению гражданства? Некоторые наши граждане имеют двойное гражданство. Уважаемая Римма, уважаемые коллеги,
Я так скажу, что я вот в вопросах двойного гражданства не силен, но из того, что я знаю, у нас нету законодательно утвержденного правила, что мы можем иметь двойное гражданство. Да, мы можем поехать в Россию, принять гражданство Российской Федерации, но мы можем не отказываться при этом от гражданства Кыргызской Республики. И таких случаев у нас достаточно много. Вот, например, если кто-то получил гражданство Российской Федерации, пробыл там определенное время и не успел поменять там паспорт Кыргызской Республики, то тогда, да, грубо говоря, гражданство Кыргызской Республики он теряет. Да? Я, конечно, говорю упрощенно, ну, что вот примерно такая схема. По двойному гражданству, нет, не по двойному, есть недавно Джон Кенеш принял закон о так называемых закон о соотечественниках, если не ошибаюсь, то есть граждане, которые этнические кыргызы, а потом граждане, которые родились на территории Киргизской ССР, на территории Кыргызской республики, их дети имеют право получить так называемую, скажем, карту иностранного гражданина. И он будет обладать всеми теми же правами, что и гражданин Кыргызской республики, кроме там, занятия постов в государственных органах, кроме службы в армии и кроме выборов, участия в выборах. Он не может не голосовать, не быть выбранным. А все остальные права распространяются точно так же на него, как и на граждан Кыргызской республики. То есть он, если пойдет в поликлинику, он может получить услуги такие же. Если он хочет стать предпринимателем, он платит такие же налоги и так далее. Но вот закон приняли, но там существует еще куча подзаконных актов. Вот они еще не приняты. То есть, но шаг сделан. Такие примеры есть, например, в Турции. Да? Мы знаем большое количество турков переехало когда-то в Германию, и для них турецкое правительство создало голубую карту, если не ошибаюсь. То есть они обладают всеми теми же правами и обязанностями граждан Турецкой республики, даже будучи гражданином Германии, Бельгии и так далее. Да, есть там свои особенности, но мы как раз пошли по этому пути, примерно по пути Турции. Ну, я думаю, что там в течение, там, сейчас у нас выборы как раз, новый парламент примет необходимый подзаконный акт, и многие люди, в принципе, смогут стать обладателями второго паспорта, но не гражданства. Да, спасибо. Коллеги, здесь в чате написано, этот English translation is not working. Можете проверить сейчас? Мухаммед Али написал. Надеюсь, это работает, да? Что, есть еще какие-нибудь вопросы или как бы комментарии, ваше мнение на вопросы, которые вчера задал? Да, вот тут есть еще один вопрос. Сейчас я скажу. Интересно, есть ли в Кыргызской республике примеры политики, побуждающие мигрантов оставаться в стране, а не работать за границей? Да, так, спасибо за этот интересный вопрос, задала Ильнура. Ну, вы меня застали врасплох с этим вопросом. Примеры политики, побуждающие мигрантов оставаться в стране. То есть имеется в виду местных граждан. Да, есть такие примеры, но, к сожалению, они... Я знаю, например, один такой пример, он не вполне успешный был. Например, через Международную организацию по миграции был проект, когда предлагали ребятам из сел обучение, говорили, вот мы вас обучим популярным специальностям, которые пользуются на рынке труда Кыргызстана спросом, и там зарплаты примерно там около 50-60 тысяч сомов, да? Ну, очень высокие, я утрирую сейчас. Открыли специальные курсы, там,
разработали учебно-методический комплекс, классы создали, преподавателей нашли. Но, к сожалению, набор был крайне низок. Там порядка. Ну, я не буду говорить сколько, но, как сообщили в МОМе, проект такой был не вполне интересен для молодых людей. Этот проект как раз был направлен на то, чтобы снизить миграцию, или чтобы она была хотя бы внутренней. Да? Люди поехали там работать из села в город, из одного района в другой и так далее. Но этого не произошло, к сожалению. А других примеров по тому, как по успешной реализации политики, которая предлагает оставаться, есть. Еще один пример. Это вот, ну, скажем, это не пример, это они хотели разрабатывать. Это вот Микеним программа была, но она еще до сих пор не доработана. Ее разрабатывало Министерство экономики. Это вот она по примеру молдавского кейса 1+1, когда возвратившийся мигрант там, на вложенный сом получает от правительства тоже сом или более средств для инвестирования в местное сообщество. Да? То есть молдавский опыт был крайне полезен и интересен. Например, этот проект финансировала ЕС. Мигранты, которые возвращались из Западной Европы в Молдавию, привозили с собой деньги, показывали эти свои средства, говорили, вот у меня есть там $100 тысяч условно. Правительство ЕС говорило, вот тебе сверху 100 тысяч, давай реализуй что-либо здесь. Постарайся, чтобы твои люди не уезжали, а работали именно здесь. То есть этот опыт был очень успешным. Ну, таких примеров вот, наподобие 1+1 и в других странах есть. В Кыргызской республике пока что находится на уровне министерства, то есть решения этого вопроса. Фактически он еще не решен. Но есть вот так называемые фонды развития регионов, районов, которые привлекают средства мигрантов, которые работают за рубежом. Но насколько они работают эффективно сейчас, и там какие проекты реализуются, я, например, не знаю. Но пару проектов было. Вот в Узгене построили футбольное поле, еще что-то было. Вот конкретные кейсы я, к сожалению, не знаю. Спасибо. Коллеги, уважаемые участники, у вас есть еще дополнительные вопросы или комментарии? У нас осталось последние 5 минут до перерыва, чтобы перейти в следующую сессию. Да? Тогда еще раз мы хотим поблагодарить всех презентаторов. Вот, извините, Да. тут есть от анонимного участника вопрос. Разрешите ответить? Да. Считаете ли вы, что экономическая безопасность Казахстана находится под угрозой в ситуации, когда объем денежных переводов мигрантов в страну достигает свыше 30% ВВП? Ну, во-первых, я хочу сказать, что денежные переводы, есть методологические особенности. Денежные переводы, которые приходят в страну, это не только денежные переводы мигрантов. Они называются денежные переводы, полученные по системам денежных переводов. По системам денежных переводов могут отправлять деньги не только трудовые мигранты, но и наши экспортеры, импортеры за оплату товаров и услуг. Как показывает изучение вот этой статистики денежных переводов, фактически из, грубо говоря, 2,5 миллиардов полученных ежегодно переводов, самих переводов от мигрантов не так уж много, как мы считаем. И из-за этого говорится, что 30% ВВП денежных переводов мигрантов, скажем так, я считаю ошибочно, во-первых. А во-вторых,
эти сами переводы не составляют ВВП, но они отражаются именно через потребление, да, в основном через потребление, которое присылают в Кыргызскую республику денежные переводы. Здесь эти домашние хозяйства покупают там товары и услуги, строят дома, свадьбы проводят. Экономическая безопасность в таком случае, на мой взгляд, возможно, то есть подвергнута опасности безопасность, ну, извиняюсь за тавтологию, в том случае, что мы можем подсесть именно на вот эту иглу денежных переводов. Ну, мы как бы где-то и подсели уже, потому что on the remittances. Some households do not едут за рубеж, там работают, или наоборот, не хотят выходить на местный рынок труда, а ждут, когда придут переводы от ребенка, брата, сына, там, матери в Кыргызскую республику. И это развивает такое небольшое иждивение. То есть безопасность там на каждом месте, возможно, подвергается опасности, да, вот экономической. Так, если нет вопросов, Да, спасибо. вопросы? Еще раз спасибо всем презентаторам. Наша сессия подошла к концу. Мы должны успеть на следующую сессию. Еще раз спасибо всем и участникам.